Лихого барана производство Аверсага. Рама хозяйства. На хозяйскую раму прицепил нашу шлифа. А вот рядом стоит Green Place, который отработал в этом же хозяйстве тоже один год. И вот мы сейчас посмотрим, насколько стерлись зубы. Да бачу, бачу, вот этот хозяин кричит. Фотографирую, насколько на Гринплейсе стерся зуб. Стерся он очень хорошо. По сравнению с нашим, это вообще, считай, что ползуба нету. Если мы только в одну сторону дойдем. Это так, для сравнения. Говорят, что и импортное всегда хорошо, а отечественное плохо. Lost in the midnight blue shadow.